Данная медитация разработана и озвучена Татьяной Радюк. Она защищена правами и может быть использована только для личного прослушивания. Эта медитация подходит тому, кто хочет освободиться от негативной энергии, тяжелых мыслей и спокойно погрузиться в сон. В данной медитации есть фрагменты транса, поэтому ее ни в коем случае нельзя слушать за рулем. Музыка на заднем фоне подобрана так, чтобы вы могли комфортнее и легче погрузиться в транс. Тревога, переживания, стресс – это то, что нам не дает покоя перед сном. Это эмоциональное переживание, при которых вы чувствуете дискомфорт от простого недопонимания, что будет завтра. А возможно, у вас все хорошо, и вы просто хотите расслабиться и уснуть. В любом случае, я сейчас предлагаю надеть наушники, если есть такая возможность, и просто слушать меня, спокойно воспринимая то, что будет происходить дальше. А сейчас примите максимально удобную для вас позу. Посмотрите еще раз на картинку, которая на видео. И не стоит напрягать сознание, запоминая детали. Просто посмотрите и все. Не нужно ничего больше делать. Только комфортно расслабляться. Очень хорошо. Прежде чем углубиться в состояние транса, не думайте о том, как вы хотите погрузиться в транс с открытыми или закрытыми глазами. Тело само за вас решит, как для вас будет лучше. Сейчас не обязательно слушать мой голос, не обязательно знать, что будет сейчас происходить. Самое важное – это дайте себе возможность максимально расслабиться. А сейчас обратите внимание на свое дыхание. Оно становится ровным, оно становится ровным, оно становится ровным, оно становится спокойным, спокойным, спокойным. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Веки становятся все более тяжелыми, и больше нет надобности, нет причин, нет желания сейчас их открывать. Очень хорошо. А сейчас направьте свой внутренний взор вглубь себя. И заметьте, как с каждым вашим вдохом легкие наполняются воздухом, а с каждым выдохом они сужаются. И снова делайте вдох и спокойный выдох. Вдох, выдох. Дыхание спокойное и ровное. Вам очень нравится наблюдать за этим процессом. По мере того, как вы дышите, веки становятся все более тяжелыми, и вам очень комфортно, очень хорошо. С каждым вдохом вы начинаете наполняться энергией света, энергией Вселенной, которая растекается по всему вашему телу. С каждым выдохом уходит весь накопленный негатив сегодняшнего дня, все то плохое и нехорошее, что накопилось годами, выходит с каждым выдохом. Становится легко, становится легко, становится легко, становится легко. Спокойно, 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 комфортно, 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 комфортно. Вдох, выдох.
Вдох, выдох. Вдох, выдох. Очень хорошо. Прислушиваясь к моему голосу, вы все глубже и больше погружаетесь в мир особенных, приятных ощущений. Ваше тело полностью расслаблено. Ступни, бедра, поясница ощущают полную невесомость. А сейчас почувствуйте, как ладони рук наполняются теплом. Очень приятно. Очень тепло. Все напряжение, которое оставалось в вас, вытекает сейчас через кончики пальцев. Все тело полностью расслаблено, и больше нет никакого напряжения. Каждый звук в данной музыке все глубже и глубже погружает вас в состояние транса. Все мысли просто улетают, и сейчас нет необходимости и желания о чем-то думать. Очень хорошо, очень хорошо. Почувствуйте безопасность, умиротворение и покой. Ваш внутренний взор обращен снова вглубь себя, и вы видите, как светитесь от счастья, полное умиротворение. А сейчас перед вами откроется картина, которую вы, возможно, недавно видели. Этот прекрасный закат, море, волны. Как же красиво! Это блаженство тишины, одиночества и спокойствия. И нет нужды куда-то спешить. Можно просто наслаждаться этим чудесным местом. Какой здесь приятный закат. А сейчас посмотрите на небо. Кое-где уже светят звезды, и у вас есть прекрасная возможность загадать желание. Посмотрите по сторонам, и вы увидите костер. Этот костер забирает всю негативную энергию, замещая ее позитивной, яркой и доброй энергией. Подойдите к костру. Стоя у этого костра, который нежным пламенем вас согревает, мысленно начните отдавать ему то, что вас тревожило. И сейчас вы увидите, как весь негатив сгорает в этом костре. Он разгорается, но он не обжигает вас. Думайте и отдавайте костру то, что наболело. Вы ощущаете легкость, свободу, умиротворение. Настал момент вернуться к морю. Вы видите звезды, море, волны. Вы должны знать, что это место только ваше. И в любой день, в любую минуту
вы можете сюда вернуться и испытать то, что уже испытали. Легкость, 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 умиротворение, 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 спокойствие, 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 безопасность, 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 безопасность. Это ваш волшебный кусочек счастья. Глядя и слушая эти тихие, прекрасные волны, вы можете спокойно засыпать. Когда проснетесь, вы будете чувствовать счастье, умиротворение и беззаботность.